Очень вкусный. Угу. Такое вот грязное стекло. Трудно ехать. Замерзла у меня вода. Она не чисто, не замерзайка, а с водой там была в зиму. И вот таким путем открываю я окошко. Беру, у меня тут в пакете снег. В общем, вот так вот. Вот таким путем я спасаюсь пока. Еду на дачу. Ну вот я и прибыла. Привет, друзья. Я его наверх кидаю, он скатывается. Вот Сашка помог, почистил тут. Я сейчас одну створку ворот открыла. Ну, тут, как всегда. Теплица. Навес вроде стоит. Так, будем чистить дальше. Так, не хочет открываться вот этот штырь. Ворота, он примерз. Газовую горелку. О, как меня вытаскивали. Вся машина грязная. Так, сейчас вот это вот оденем как-то. Таю снег, чтобы ворота разморозить. Горелку сломала, не получилось. У меня здесь еще 23 декабря, 23 год. Соответственно, у меня еще Новый год. И даже вот так вот. И чё? А, накаляется, наверное. Угу. Нагревается. Ну да. Март месяц. Так, сейчас надо включить баллон. О, разгорается. Снег чистенький. Мне надо горячую прям воду, чтобы было. Сейчас уже и третью включила, разгорается. И такой вот прочитала новый лайфхак. Включить вентилятор, чтобы разгонял тепло. Но пока место я от него еще что-то больше замерзаю. Пойдем со мной отогревать вторую половинку ворот. Так как горелкой у меня не получилось отогреть. Короче, я горелку сломала. Снега с каждым годом все больше и больше. Под шашлык расчищу потом. Теплица продырявилась все-таки. Но это и стоило ожидать, потолок там плохой. Ага. Такое местечко расчистила. Не знаю, как я сейчас загоню ее. Чтобы вот этот штырь вытащить, он замерз. Короче, впритык. Впритык ее загнала. Ну все, закрываем ворота.
снега. Выше машины. Так, это мои покупки. С собой супчик взяла. Замаринованные шашлыки. Творожок. Это у меня здесь зимовали. И это зимовали. Аж вспухло. Замерзло молоко. Надо его в комнату. Так, еще купила. Так, это птичка. Яйца. Бездрожжевой на закваске мне. Так, топленое молоко. Завтра с кофе буду пить. Так, авокадо. Авокадо. Это если совсем захочется. И сыр. Первый раз я взяла пармезан. Попробуем. Проголодалась, как цуцик. Я тут из дому взяла тушеную капусту с овощами. Это варила я мяско, говядинка. Горчички с собой взяла. Так, десерт отставить. Помидорчика сейчас купила, огурчик. Чай кипятится. Тут и травяной чай, и лаврушечку кинула. И гвоздика, и перец душистый. Так, пусть еще заваривается. Стекла потеют. Все потеет. Вот так, сейчас я одну створку приоткрываю, чтобы высыхала. А сейчас покушаю и пойду на улице посидеть. Я там все убрала. Соседи веселятся. Шашлыком пахнет. Сманивают, просто сманивают. Ну ничего, завтра или послезавтра сделаю шашлычок, и я тоже. Сейчас вот буду под шашлык раскапывать место. Очень довольна этой лопатой. Заказывала ее на Озоне. Легкая. Снег практически к ней не липнет. В общем, довольна я ею. Обалденно вкусные яблоки достала с погреба. Славянка вкуснее, чем Антоновка. Такое моченое яблочко. Снежная зима. Там вот родник. Люди набирают водичку. Надо взять лыжи и все-таки вот там покататься. Нарезала яблочек. Испечем шарлотку. В одно яйцо. Сахарозаменитель. Посолить. Творожок. Молочка еще сюда. Овсяная. Ну и сюда ее все. Чайную ложку соды. Уксус. Погасим немножко. Мука кукурузная. Ванилин. Значит, у меня овсяная, кукурузная и пшеничная цельнозерновая. Орешков сюда. У меня есть из-под соковарки. Сейчас попробуем в ней испечь. Маслицем капнуть. В общем, у меня яблок много, теста мало, но мне и так и надо. По идее, конечно, нужен рассекатель. Но мне его на данный момент здесь нет.
У меня есть вот такая вот чудо-печка. Точнее, чудо-крышка. А вот емкость пришлось взять с соковарки. Ну и включаем. Дырочку закрыть тут от соковарки. Идеально подошла. Маленький огонечек. Так, вот тут у меня чай уже нагрелся. Сразу. Пахнет. Ой. Ну, по-моему, замечательно. Сейчас попробуем. Очень вкусный. Захотелось мне оставить штору, гирлянду. Что значит дача? Воздух, солнце и, конечно же, костер. И любимый шашлык. На этот раз с курицей. Солнышко заглянуло сквозь облака. Ну, как всегда, вкусные, ароматные, аппетитные. Докупила я вот сельдерей черешковый. 2 вида. Опять попробую лаванду и душицу. Они мне что-то никогда не получается их вырастить. Ну, еще раз попробую. И тут я собирала бархатцы разные. В общем, тоже их все замочу. Пусть набухает. Насколько душица прям мелкие-мелкие семена. Так, ну что, готовимся к дачному сезону и сажаем проклюнувший красный перец. Что-то птички прогуливают. Еще не прилетали. Лавочка появилась. Теплицу надо перекрывать будет. Хорошо арки подставила. Заметно снег осел. Птички поют. Народ вовсю работает. Снега, конечно, на весе очень много. Пусть потихоньку тает, а я поехала домой. Пока-пока.